комитет, из которого, в общем, будет следовать, каким образом мы сможем организовать ту самую подготовку специалистов 21 века и соответствующую академическую мобильность, которая, собственно, все наше мероприятие сегодня. О чем идет речь на этом мероприятии. Je vous remercie de cette occasion de me présenter la parole ici. Je vais présenter les possibilités de notre université qui permettront, qui vous feront voir quelles possibilités nous avons pour éduquer les spécialistes, les cadres du XXIe siècle. C'est précisément le sujet de notre rencontre ici. Первый приоритет, о котором стоит здесь упомянуть, это развитие программ магистратуры в широком смысле этого слова, ну и в том числе, что, вероятно, будет интересно коллегам в Париже, это развитие совместных магистерских программ. Le premier point fort, la première priorité dont je voudrais parler, c'est le développement du programme des magistres en général et surtout le développement des programmes communs de magistres en collaboration avec les écoles en France. С точки зрения нашей подготовленности к этому процессу, мы полагаем, что она, возможно, максимальна в Российской Федерации. И это связано, во-первых, с большим опытом соответствующих обменов и создания программ, и основывается на том, что у нас уже довольно много лет действует система зачета результатов обучения при всех формах академической мобильности в том формате, в котором это предусмотрено в Европейском Союзе. En ce qui concerne notre université, on peut dire que c'est peut-être le meilleur établissement de ce point de vue parce que nous avons une expérience très très large. Nous travaillons déjà dans ce domaine, nous avons des étudiants qui font leurs études dans les universités européennes et nous acceptons leurs points, leurs examens dans notre université. Что касается совместных программ, то мы опираемся на то, что наш собственный диплом Санкт-Петербургского университета по формату полностью соответствует европейскому приложению к диплому. И поэтому при разработке таких программ, в общем, формальных проблем такого общепринятого порядка не существует. Это, правда, не значит, что не существует проблем содержания. Потому что наш опыт говорит о том, что для того, чтобы создать совместную программу, нужно, чтобы обе стороны очень хорошо понимали те реалии, в которых эта программа существует в каждой из стран, и по всем проблемам, которые возникают в этом процессе, должны быть найдены решения. En ce qui concerne des programmes de collaboration, il y a deux moments. Il y a le moment de la forme et du contenu. En ce qui concerne la forme, le diplôme de l'Université d'État de Saint-Pétersbourg correspond pleinement au diplôme correspondant des universités européennes. Ici, il n'y a pas de problème. Mais en ce qui concerne le contenu, pour monter un programme ensemble, il faut comprendre les réalités du procédé éducatif dans chaque pays. И ça, c'est à discuter. С точки зрения приоритетов содержательных, то есть в каком направлении эти программы могут быть, в общем, это любые программы, но только надо понимать, что наш университет – это классический университет, поэтому наши приоритеты – это в основном, естественно, научная сфера, это сфера гуманитарных наук, это сфера социально-экономических наук, исследований и так далее. У нас есть некоторое количество медицинских программ, есть некоторое количество технических программ. Всего у нас основных программ без аспирантуры порядка 200, поэтому здесь на деталях останавливаться невозможно. En ce qui concerne les programmes sur lesquels on pourrait travailler ensemble, il faut comprendre que notre université, c'est une université classique, dans le sens classique de ce mot, et ça veut dire que la priorité qu'on a, c'est des programmes humanitaires, des sciences naturelles et des sciences socio-économiques. Nous avons bien sûr quelques programmes sur la médecine
et des programmes purement techniques, mais ce n'est pas notre point fort, notre priorité. Второе приоритетное направление, которое следовало бы отметить, это развитие академической мобильности в жанре включенного обучения. То есть поездки наших студентов на, скажем, семестр или на год в университет-партнер и встречные поездки студентов из университета-партнера. Je voudrais indiquer donc le deuxième moment prioritaire que nous avons dans le cadre de la mobilité des étudiants. Donc c'est des stages qui durent 1 an à peu près de nos étudiants dans les universités européennes et en échange on reçoit les étudiants des universités européennes qui passent une année scolaire dans notre université. Для наших студентов мы предоставляем на конкурсной основе грантовые такие поездки, с одной стороны, а с другой стороны наш стратегический интерес состоит в том, чтобы большинство наших студентов имели возможность и ее реализовали, ну скажем так, обучение, чтобы было 1 семестр в университете-партнере за рубежом, ну скажем, с 8 семестров обучения в бакалавриате. Nous avons l'occasion de financer un peu nos étudiants. On organise des concours et certains étudiants touchent une bourse pour faire leurs études à l'université partenaire à l'étranger. Mais notre but essentiel est de donner à chaque étudiant l'occasion de faire 1 semestre dans l'université partenaire en Europe, de 8 semestres qu'ils passent, donc 4 ans d'études, 8 semestres, 1 semestre à l'étranger. Поскольку мы еще далеки до того, чтобы обеспечить это каждому студенту, ну вот существенное расширение этих возможностей нам, конечно, крайне интересно. C'est notre but, mais nous sommes encore loin de la réalisation de ce but et nous voudrions bien travailler dans ce domaine. Следующее направление, которое могло бы стать приоритетным в взаимодействии с парижскими университетами, это совместное использование возможностей научного парка Санкт-Петербургского университета, который вот за те последние годы, когда мы занимаемся его созданием, это совокупность так называемых ресурсных центров, где сосредоточено довольно много уникального научного оборудования. Причем эта уникальность, она не только в Российской Федерации, но в ряде случаев и на европейском и мировом уровне. Le moment suivant auquel je voudrais attirer votre attention, c'est l'utilisation en collaboration avec les universités de France, de Paris, l'utilisation de nos parcs, de nos centres, de nos bases de recherche qu'on a plusieurs dans notre université qui sont très bien équipés. Ils sont bien équipés pas uniquement pour la Russie, mais aussi au niveau international. Это направление имеет ключевое значение для академической мобильности и для организации совместных научных исследований, и прежде всего для аспирантов. И создание соответствующих аспирантских программ тоже для нас является значительным приоритетом. Donc c'est le moment clé dans le cadre de collaboration avec les universités à l'étranger, dans le cadre de ce problème de la mobilité des étudiants. Et cela concerne surtout des post-graduates, des étudiants post-graduates, et donc c'est plutôt pour les post-graduates. Возможно, ключевым нашим преимуществом в этом направлении будет являться наш имеющийся опыт защиты собственных степеней PhD СПбГУ и планируемо, постепенно превращающееся в реальность признание на государственном уровне ученых степеней, присваиваемых Санкт-Петербургским университетом своим выпускникам. Le point intéressant dans le cadre de cette discussion serait le fait qu'on a eu plusieurs fois déjà les dissertations, les thèses de doctorat, du doctorat européen qui ont été soutenues, qui ont été, donc les titres de doctorat européen qui ont été reçus dans notre université. Et au contraire,
les diplômes de la fin d'études de notre université sont de plus en plus acceptés au niveau international. Знаете, я все-таки сказал нечто иное. Я не говорил, что наш диплом становится все более и более признан на международном уровне. Я говорил только о том, что наше собственное правительство собирается признавать те ученые степени, которые присваивает Санкт-Петербургский государственный университет. Здесь я должен, наверное, немножко уточнить. В настоящее время Санкт-Петербургский университет, как любой университет страны, присваивает ученые степени кандидата наук. Это стандарт. Кроме того, Санкт-Петербургский университет в качестве эксперимента начал присваивать собственные степени PhD. Donc, petite précision, donc, les diplômes de notre université sont maintenant acceptés par le gouvernement de la Russie, mais concernant le doctorat, le système ancien russe, c'est le candidat, le premier grade avant le doctorat, mais l'université d'État de Saint-Pétersbourg a eu déjà l'expérience de PhD, ce qui correspond au PhD européen. Et ces thèses ont été ont été soutenus et ces diplômes ont été délivrés à l'université de Saint-Pétersbourg. Это в качестве эксперимента, речь как раз идет о том, что вот этот эксперимент, чтобы собственные степени PhD, которые в Санкт-Петербургском университете, они тоже были признаны государством. Пока это чисто эксперимент, такой эксперимент. Тем не менее, именно в этом отношении мы ближе всего по совместимости к той практике, которая существует, в том числе во Франции. Поэтому я полагаю, что это, так сказать, хороший повод для того, чтобы создать правильным образом организованную аспирантскую программу. Одну или несколько. Donc c'était uniquement un expériment organisé par l'Université d'État de Saint-Pétersbourg. Maintenant, il faut que ces diplômes, ces thèses, le PhD soient acceptés par l'administration, le gouvernement russe. Mais on considère qu'on est les plus proches au système qui existe en France et cela crée des possibilités de communication aussi dans ce domaine. Но дополнительно нужно отметить, что Санкт-Петербургский университет, начиная с прошлого года, ежегодно, теперь уже в этом году тоже это будет, и дальше предоставляет значительное количество позиций постдоков для соответствующих научных исследований. Поэтому если наши университеты-партнеры будут заинтересованы в совместной деятельности в этом направлении, мы будем очень рады такому взаимодействию. Notre université, pour conclure, je veux dire que notre université présente plusieurs positions de post-doc et si cela intéresse nos partenaires en France, on serait content de commencer la collaboration dans ce domaine aussi. Ну и, наконец, еще одной из новых возможностей является построение образовательных программ, а возможно и исследований с использованием дистанционных технологий и электронного обучения. У нас есть несколько программ, которые полностью погружены в эту самую электронную среду, и это, с моей точки зрения, дает возможность посмотреть на академическую мобильность с новой стороны. Это не обязательно мобильность, связанная с поездками. Это может быть в большей степени мобильность в отношении идей и способов обмена ими, для которых, собственно, и предназначены те инновации в области электронного обучения, прежде всего, которые тоже являются нашим приоритетом. Et encore un point, les dernières années, nous avons l'occasion de développer l'enseignement à distance et dans le cadre de notre discussion, la mobilité des étudiants peut être considérée de ce point de vue. La mobilité, pas dans le sens de se déplacer dans un autre pays pour faire ses études, mais la mobilité comme possibilité d'utiliser ce programme d'éducation à distance de notre université. Заканчивая свое выступление, я хотел бы подчеркнуть для уважаемых коллег в Париже в особенности, что мы понимаем, что, в общем, основой для
устойчивого взаимодействия является наличие взаимных интересов партнеров. Поэтому мы готовы работать. Это довольно трудный процесс, как показывает наш опыт, достижения этого, так сказать, баланса интересов. В всяком случае, у нас основным критерием, основным ключевым показателем, который существен для нас, это уровень тех научных исследований и уровень качества тех программ, которые мы будем совместно предлагать. Обеспечить это, как мы понимаем, мы хотели бы совместно с ведущими университетами Французской Республики, в том числе теми, которые расположены в Париже и в Парижском регионе. И полагаю, что мы найдем точки соприкосновения в этом отношении. Эти точки соприкосновения всегда конкретные. Я пытался рассказать, что мы делаем на системном уровне, как было сказано в предыдущем докладе, для того, чтобы это взаимодействие состоялось. Спасибо. Pour conclure, je veux dire que pour démarrer une collaboration et surtout pour que cette collaboration soit longue, il faut que l'intérêt soit commun, l'intérêt de chaque côté, de chaque partenaire. Nous espérons trouver cet intérêt parmi les universités françaises et notamment les universités qui sont à Paris, qui sont placées à Paris. Et nous pensons à monter des programmes concrets. Donc, c'est dans le cadre de mon discours, c'est tous ces moments que je viens d'indiquer qui nous intéressent surtout. Je vous remercie. Спасибо. Пожалуйста, представитель Санкт-Петербургского государственного экономического университета. А я все-таки хочу сразу же сказать, что вот Иван Михайлович поднял вопрос по поводу признания. Так вот, мы как раз с Францией в настоящее время уже вышли на финальную стадию, согласовали текст на уровне правительства, согласовали текст соглашения о взаимном признании образования российского и французского.